Выполнили монтаж камина. Сегодня 9 декабря 2020 год. В поселке Рахья, это по дороге жизни. Камин сам по себе выполнен из чугунной топки и облицован натуральным камнем. Это облицовка от компании Stimlex. На коробе видно, что есть небольшая розетка. То есть здесь в скором времени будет устанавливаться телевизор в этой части. То есть сделаны дополнительные закладные, чтобы можно было его установить. Шиберная заслонка обязательно на трубе. Труба сделана из аустинитовой стали 304 диаметром 180-280. Ну что, очередной выполненный камин и очередной довольный заказчик.